Так. И, наконец, у нас завершающее сообщение Филиппа. Donc, chers collègues, merci d'être ici. Дорогие коллеги, спасибо за ваше присутствие здесь. Мы рады, что... Donc, je vais simplement vous présenter quelques minutes quand même. Сейчас вам себя быстренько представить. Donc, ça fait 20 ans que je travaille dans les politiques publiques liées à l'innovation. Он работает уже 20 лет в государственных политиках во Франции, совсем связано и в Европе тоже, совсем что связано с инновациями. Et dans l'aide aux startups, au développement des entreprises innovantes, tout ce qui est technologie, все, что связано с технологиями, liées à l'aéronautique, l'automobile, авиация, biotechnologie, биотехнологии, liées à la photonique. Фотоника и автомобилестроения. Donc j'ai à la fois des connaissances dans le domaine des politiques publiques et dans le domaine de l'aide directe aux entreprises. Поэтому у него есть понимание и процессов государственных, связанных с инновациями и с инновационными политиками, и с непосредственной работой с предприятиями и помощи среднему и малому бизнесу в том числе. Et j'ai bien entendu été directeur d'un cluster aéronautique. Также он работал директором авиационного кластера во Франции. J'ai participé en 2004 et en 2005 en France à la politique publique de cluster. В то время, когда во Франции создавалась госполитика в 2004-2005 году по как раз созданию кластеров, Филипп в этом активно участвовал. J'ai travaillé directement dans 18 clusters européens. Работал непосредственно в 18 европейских кластерах затем. Et ça fait 8 ans que je travaille en Russie désespérément sur les clusters. И уже 8 лет мы работаем в России по теме кластерной политики и надеемся, что однажды это заработает. C'est un joke, bien entendu. Это шутка. Donc, aujourd'hui... В смысле, что он надеется, что это заработает, что, ну, в смысле, Concrètement, aujourd'hui, je suis expert principal auprès de la Banque mondiale. Pardon? Oui, et je peux le dire directement. Да, и ну вот я хотела бы еще тоже уточнить, что чтобы вы понимали, чем мы все это время занимались. В том числе, допустим, мы сделали стратегию алтайского биофармацевтического кластера «Алтай-Био». Qui a été notre cauchemar pendant quelques années. Да, это был наш кошмар в течение нескольких лет, но, в общем-то, мы рады, что проект состоялся в том или ином виде. Voilà, donc aujourd'hui, je travaille comme expert principal auprès de la Banque mondiale en Russie. На сегодняшний день, ну, мы тоже, я уточняю, да, в 2005 году мы с Филиппом создали совместную компанию, которая называется «Филипп». И сейчас у нас немножко разные траектории. Филипп в том числе работает во Всемирном банке как эксперт по инновационной политике в рамках проекта INOPS. Et mon rôle dans cette activité est d'analyser dans les pratiques de l'Union européenne et du continent nord-américain sur les clusters. В анализе кластерных практик в Европе и на североамериканском континенте. Ce qui est transférable à la politique de cluster en Russie. Перенести в Россию. Et ce qui va être par contre spécifiquement russe. И что должно быть абсолютно русским и вновь созданным. Donc aujourd'hui, je dis clairement, la moitié est transférable et l'autre moitié est spécifiquement. На сегодняшний день мы можем сказать, что 50 на 50, то есть 50% можно сделать перенос некоторые, а 50% должно быть собственное для специфичной России. Qu'est-ce qui est transférable? Что можно перенести? Les méthodologies de travail et le cœur de travail sur les clusters. Методологию работы, то есть саму эту сердцевину проектов, вот мы об этом расскажем. Et ce qui ne l'est pas, ce sont les politiques publiques et le contexte russe et la complexité du contexte russe. А то, что нельзя перенести, это как раз российский контекст, сложность его и специфика, связанная с государственной политикой. Alors, qu'est-ce que c'est que la complexité russe? Что я имею в виду, когда я говорю о сложности российского контекста? Eh bien, simplement, c'est qu'en Union européenne, on a mis 20 ans pour mettre en place des technocentres, des technoparcs, des clusters, des zones économiques spéciales, etc. 20 ans. В Европе нам понадобилось 20 лет для того, чтобы создать целую систему из различных структур, таких как технопарки, особо экономические зоны, кластеры, ну все что угодно, да, все вот эти вот инфраструктурные вещи. Structure régionale d'innovation. Региональные инновационные структуры и прочее, прочее. Et en Russie, c'est compressé sur 7 ans.
Même pas. А в Россию нам 5 ans. 7-5 лет. Ну, то есть цифры совсем другие, и поэтому все очень сжато. Ce qui entraîne une certaine confusion auprès des acteurs. Поэтому игроки сталкиваются с определенными сложностями и с определенным непониманием. Alors, ce qui est rassurant, c'est qu'à la tête, dans les ministères, on voit clair. Что нас, скажем так, успокаивает, что на уровне министерств определенные лица могут видеть ясно какие-то вещи. Ce qui l'est moins, c'est qu'en bas, on est en brouillard complet. А внизу, конечно, у людей глаза закрыты туманом, то есть очень сложно разобраться. Et en fait, quel est l'échelon qui pose le plus de problèmes? И самое сложное сейчас вот тот уровень, который доставляет больше всего C'est l'échelon проблем, régional. это на региональном уровне. Parce qu'au niveau régional, on a à la fois des dirigeants qui comprennent, mais des équipes qui sont absolument Да, pas потому formées. что, с одной стороны, руководство может понимать на региональном уровне, на уровне губернаторов, вице-губернаторов и так далее, но исполнители, их команды, они не понимают, потому что они этому, это я уже добавляю себя, они этому не обучены, они не в том контексте, они постсоветские, т.д. и т.п. Et actuellement, nous travaillons dans 5 clusters, enfin, ce que nous appelons des clusters, mais qui n'en sont pas. Троицк, Ульяновск, Сейчас они Новосибирск. в рамках Томск. своего проекта во Всемирном банке работают над 4 или 5? 4. 4 пилотных проекта у них. Это Ульяновск, Новосибирск, Томск и Троицк, Московск. Et chacun de ces 4 contextes de clusters И для вот этих вот 4 контекстов, a скажем так, lui-même un contexte spécifique. то есть у всех 4 регионов разные контексты. Par И exemple, у à каждого Троицк, свой, допустим, в Троицке. On a beaucoup de recherches, mais on n'a pas encore de technopark. Есть исследовательская очень сильная база, но при этом нет технопарка. Mais on parle d'en avoir un. И они хотят сделать. Et on est en train de travailler sur le cluster. И мы уже начали работать над Mais on кластером. a aussi un nanocenter. Но есть наноцентр в то же время. À Ульяновск, on a un nanocenter, un technopark, Есть наноцентр, технопарк, un cluster номинативный кластер et une zone économique и spéciale. портовая экономическая зона. À Tomsk, on a à peu près la même В chose. Томске примерно то же Et à самое. Novosibirsk, on a la même chose, moins la zone économique spéciale. А в Новосибирске есть технопарк, но нет особой экономической зоны. Ce qui devient particulièrement complexe. И это доставляет сложности, потому что структура, как по-русски, неоднородная. Ce qui m'amène à la première conclusion. Что на следующий сам поставишь. Да. Что En Russie, on a tous les ingrédients pour réussir. Что, ну, в общем, мы приходим к такому выводу, что в России есть все ингредиенты для того, чтобы это все случилось. Donc on a bien sur le papier des clusters, des technoparks, des Скажем так, incubateurs, blablabla. на бумаге у нас все есть и кластеры, технопарки, все, что вы хотите. On a des gens compétents, Есть компетентные люди, это On a des однозначно, universités, есть on a des университеты, fonds privés publics. есть частные государственные фонды различные. mais ceux-ci sont des mots. Но это все слова, Et la réalité est que derrière а les mots, реальность, что за этими словами on n'a pas la même у compréhension des нас contenus. нет того одинакового понимания контекста и одинакового... Филипп сейчас скажет про семантику, да, то есть есть определенные разночтения в семантических вещах. Есть нечто, или там разные вещи, которые называются одним и тем же словом, но под ним имеются совершенно разные термины. Ce qui veut dire que rien, absolument rien n'est comparable. То есть мы ничего не можем сравнить между собой, у нас нет общей базы для сравнения. Alors, ma première conclusion, ma seconde conclusion, Второе, je точнее. vais aller rapidement au but. Сейчас быстро попробую все это сказать. C'est par Второе свое заключение, expérience, что опыт показывает, j'ai appris avec l'âge qu'il y avait qu'il y avait entre la position 0 et la position 1, ou entre le blanc et le noir, une combinaison assez vaste possible, des combinaisons très possibles, assez élevées en fait. Rien n'est blanc, rien n'est noir. В России ничего нет абсолютно Но. белого или Нет. чего? Или вообще? Вообще, Да. хорошо. Вообще, в принципе, нельзя сказать, что есть что-то белое, что-то черное. Есть очень большое количество комбинаций между вот этими полярностями. Et une autre de mes expériences, c'est que très souvent, les problèmes que l'on rencontre sont essentiellement dus à des problèmes de communication. И опыт показывает, что чаще всего проблемы возникают из коммуникации, точнее ее отсутствие либо неправильной коммуникации. Donc, dans le cadre des projets qu'on mène avec la Banque mondiale en Russie, quand on prend le temps d'expliquer aux gens autour de la table ce que c'est qu'un technopark, ce que c'est qu'un cluster, quelles sont les conditions à réunir pour que cela fonctionne, ça marche. Les gens comprennent. Опять же,
опыт показывает, что если собрать всех вокруг стола людей, которые будут заниматься тем или иным проектом, тем же технопарком или кластером, и начать с ними разговаривать то коммуникация налаживается, в определенный момент возникает синергия, возникает общее смысловое поле и общее понимание Donc c'est rassurant. процессов. То есть это меня успокаивает. Ну, в смысле, Voilà, donc c'est vraiment un énorme problème qu'on a en Russie, c'est un problème de в communication России огромная проблема с et le problème qui va de коммуникацией. pair, c'est-à-dire l'information et faire circuler l'information. И, соответственно, информация не циркулирует, и отсутствие вот этой вот прозрачности Bon, возникает. maintenant, retour sur un peu de théorie. Так, ну вот смотрите, если чуть-чуть теории, Un cluster, un technoparc, un incubateur, tout ce que vous voulez, ce sont des outils mis à la disposition d'une stratégie régionale. чтобы вы понимали, технопарк или кластер или инкубатор или все, что вы хотите, это всего лишь инструменты для реализации региональных стратегий. Donc chacun a un rôle particulier à jouer. У каждого из этих инструментов есть своя определенная роль, которую он должен выполнить. Sauf que lorsqu'on examine aujourd'hui, puisqu'on l'a fait, les contenus des stratégies régionales d'innovation des régions, c'est une catastrophe. И сейчас мы провели определенный анализ региональных инновационных стратегий, там, где они есть, это просто катастрофа. Ce n'est pas une stratégie. Это не стратегия. On remplit les То colonnes qui есть sont demandées. они заполняют то, что On с них comprend pas ce qu'il faut министерство спрашивает, они не понимают, что они должны туда вносить. Et quand on veut exploiter ces И résultats, когда мы хотим c'est pas каким-то exploitable. образом использовать вот эти результаты или эти данные, они абсолютно невозможно их avec la использовать. politique, avec l'initiative cluster actuelle menée par le ministère, То, что сейчас министерство делает по поводу кластерных инициатив и так on a далее, l'opportunité У нас de есть corriger возможность ce défaut. исправить эти недостатки, эти Comment? проблемы. Каким образом? On a deux approches sur les clusters qui sont possibles, ce qu'on appelle une approche Два из Top-down. подхода возможных, либо сверху вниз, ou une approche bottom-up. ну, либо снизу вверх. Une approche top-down, c'est la région a défini Если сверху comme вниз, étant prioritaire sa politique de cluster. если сверху вниз говорить, то, допустим, какая-то территория может сказать, что окей, для меня кластерная политика является приоритетной. Donc elle a au préalable fait un travail sur ce qu'on appelle ses technology assets, c'est-à-dire sur ses compétences technologiques et sur les secteurs qu'elle va utiliser pour valoriser et augmenter la compétitivité du territoire. Регион логическим образом должен провести аудит своих компетенций, понять, что у них есть в наличии, чего им не хватает и так далее, и затем начать работать, развивать их для того, чтобы повысить свою конкурентоспособность On peut pas utiliser cette approche в en тех Russie. или иных отраслях. В России мы не можем это Puisque сделать, partout потому je suis allé что dans les 83 куда régions. бы мы ни приехали, ну вот Филипп говорит, 83, конечно, там Ну. 83 мы не были, но там в половине точно. On n'a jamais été capable de me donner Никто не ce qu'on был appelle les способен, competitive assets, c'est-à-dire никто не способен où дать la région est свои bonne. конкурентные преимущества и сказать, что вот здесь мы абсолютно лидеры там, и так далее. И никто не может четко себя позиционировать. Donc on ne peut pas, de fait, utiliser cette stratégie régionale comme un guide pour les clusters. Таким образом вот эта вот региональная стратегия не может быть использована как гид или как инструмент для реализации затем на основе этого кластерной политики, как это делается там. в той же Seconde approche Франции. dite bottom-up. Если говорить про другой подход, который снизу вверх. On prend des clusters où on demande à créer des clusters qui vont se créer sur la base d'un territoire et l'existence de compétences territoriales. Мы берем кластеры, которые организованы особым образом, либо которые организуются стихийно, Et à ce moment-là, смотрим на их компетенции. la réalisation de la stratégie du cluster va servir de support à la réalisation de la politique publique de la région. И получается обратный процесс, когда кластер структурирует региональную, в том числе инновационную политику снизу Encore вверх. faut-il que le cluster soit capable de définir une stratégie. Но опять же нужно, чтобы этот кластер был способен сформулировать свою собственную стратегию, позиционирование и так далее. Donc qu'est-ce qu'on est en train de faire То sur есть ces quatre clusters что мы pilotes? сейчас делаем во Всемирном банке с этими 4 пилотными On регионами? travaille avec Мы l'équipe, работаем с местными ce qu'on командами, préfère appeler aujourd'hui un leadership team, то, что они предпочитают называть вот так, pour définir la stratégie du cluster. для того, чтобы прояснить, определить кластерную стратегию. Et on va proposer cette stratégie, on en parle avec le ministère concerné, de façon à faire matcher la stratégie du cluster avec une ambition régionale. Затем мы разговариваем с местным министерством региона.
Oui. Затем мы общаемся с профильными региональными министерствами для того, чтобы совместить вот эти вот кластерную стратегию, которая снизу, которая у них есть некоторое видение, у министерств, у кого есть, для того, чтобы затем на региональном уровне эту историю пролоббировать. Donc il n'y a pas de conclusion, il n'y a pas je dirais, une stratégie meilleure que l'autre dans Сейчас нет такого, la что там top-down ou la bottom-up. какой-то подход лучше или хуже. L'énorme avantage de la bottom-up, c'est qu'on part des besoins des entreprises sur le terrain. Et tu préfères ça? Pardon? Tu préfères ça ou pas? Bien sûr. Филиппу больше нравится подход снизу вверх, потому что таким образом мы общаемся напрямую с предприятиями и с бизнесменами и так далее. То есть это все очень конкретно, и мы им приносим непосредственную пользу. Je reviendrai sur les détails. Donc, on a ici un certain nombre d'outils. Есть вот здесь, смотрите, определенное количество инструментов, le technopark, среди которых, вот, да, вы видите, et ce qu'on appelle donc le network existing regional networks, c'est-à-dire un cluster. И технопарк, и, собственно, кластер, который, по сути, не есть не что иное, как система взаимодействия между региональными игроками. Notez bien les deux différences fondamentales sur les buts. Вот, и две большие разницы между целями технопарков и кластеров. Le technopark, on investit dans le temps pour donner les moyens de créer une économie liée sur l'innovation pérenne et durable. Технопарк у нас является инструментом для развития инновационного вот этого окружения и так далее в регионе. Durable, для того, чтобы развивать инновации в, как по-русски это сказать, в долгосрочной перспективе. Да. Sustainable economy. Да. Alors que sur le cluster, qui s'inscrit aussi dans le temps, lui, son objectif est beaucoup plus sur le court terme, c'est-à-dire augmenter la compétitivité des entreprises et réduire le time to market pour les produits innovants. Кластер, он работает в более краткосрочной перспективе, направлен на то, чтобы сократить время выхода продуктов, точнее, сократить время между исследованиями и выходом продуктов на рынок. Donc en termes de comparaison, il n'y a pas de comparaison possible. Ну, то есть сравнить их... Ce sont deux outils complémentaires. Не то, что невозможно, это просто два взаимодополняющих инструмента. En revanche, ils ont des points communs. У них есть общие моменты, про которые Филипп хочет как раз рассказать. En définition, pour faire simple, le technopark, c'est un outil building de real estate immobilier. Скажи по-русски. C'est un outil immobilier foncier, quoi, géographiquement localisé. Ну вот это то, ровно о чем он говорил сегодня, Андрей, да, что это у нас есть определенная территория, у нас есть определенные здания, но avec des services proposés aux entreprises. С сервисами, которые предлагаются предприятиям, и это самое главное. Et un autre élément que sont, comme le disait aussi André, другой элемент, про который Андрей тоже on a говорил, sur les technoparks des entreprises qui sont ce qu'on appelle au TRL 6, 5 ou 6, c'est-à-dire le Technology Readiness Level 5 ou 6, c'est-à-dire que les entreprises ont déjà des prototypes, ont déjà des démonstrateurs, et elles vont utiliser les services du technopark pour booster leur développement à travers les services qui sont proposés et créer de l'emploi innovant et de la valeur ajoutée. Специфика в чем? Что предприятия, которыми должен в идеале населяться технопарк, это компании, у которых есть уже прототипы и так далее. То есть это уровень готовности, ну, я не знаю, как это правильно на русский перевести, 5-6 уровень готовности продукта. То есть это не стартап, а это уже реально существующий бизнес с реальными продуктами. Ce qui m'amène à la conclusion aujourd'hui, qui rejoint bien sûr celle d'André, c'est qu'il n'y a pas de technopark en Russie. Поэтому, конечно, Филипп согласен с заключением Андрея, что в России на сегодняшний день нет технопарка. Ça look comme, enfin, ça ressemble à un technopark. Это выглядит как технопарк внешне, пахнет так же, но это не он. Следующий слайд, пожалуйста, следующий. Alors, quels sont en fait les challenges, les réels points à prendre en considération sur un technopark? Основные такие моменты, над которыми надо думать, когда мы говорим о технопарке. Outre le fait que c'est un outil de développement d'une stratégie régionale, dont un des objectifs est l'attractivité
des Federal Direct Investment. Поскольку технопарк есть один из инструментов реализации региональной политики, нужно понимать, что это также инструмент для привлекательности, в том числе для прямых иностранных инвестиций. Donc d'une part, on a le développement exogène, то есть, с одной стороны, у нас есть вот это вот развитие вовне, et d'autre part, on a le développement endogène, à savoir, и внутреннее. on part du besoin des entreprises. То есть мы говорим о потребностях предприятий. On développe des activités qui sont spécifiques en fonction du marché, qui sont innovantes avec une forte valeur ajoutée. Развиваем активности, связанные с исследованиями, разработкой, и которые отвечают потребностям рынка. Et le premier point commun avec un cluster, И первый пункт, on a который une схож infrastructure с de кластером, management. это у нас есть определенная инфраструктура. Почему инфраструктура? Ну, в общем, определенная система управления. Donc il y a un board qui est sur place, То есть есть дирекция, есть qui директор, fournit, qui vend des есть, services, qui s'assure de la promotion du technopark au niveau international, dans les exhibitions, etc. которые как раз занимаются продвижением кластеров, участием в выставках и прочими другими вещами. Donc on a une entité de gestion. То есть есть определенная юридическая структура. Мы на этом всегда очень сильно настаиваем, что она должна быть. Et qu'est-ce qu'on attend évidemment? C'est un impact direct économique sur le territoire. Чего мы ждем? Это определенного четкого и возможного к просчитыванию экономического эффекта на территории, Qui se traduit par une augmentation который выражается в увеличении доходов предприятий, соответственно, отчислений налоговых в различные d'un côté бюджеты pour la région, для региона, например, и с другой стороны это on a la création d'emplois à forte valeur ajoutée. создание рабочих мест с высокой добавленной стоимостью, Forte valeur ajoutée qui va tirer le reste, à savoir l'éducation va être obligée de monter которые son за niveau de собой formation. потянут такие вещи, как образование, Les salaires vont допустим, monter, le pouvoir d'achat va monter, уровень etc. заработных плат, покупательной способности. Donc c'est loin d'être uniquement То un есть это ensemble de bâtiments. это не просто какие-то здания, не просто какая-то прикольная штука, это реальный инструмент для экономического Ah, c'est развития. bullshit, là. Alors, ici, c'est un article que j'ai retrouvé de Gartner, en fait, qui s'appelle Myths and Realities of IT Technoparks in Russia. Ну, вот Филипп нашел такую статью, ему понравилось, как это было сформулировано. Vous le retrouvez ici online, etc. L'article fait une vingtaine de pages et il décrit justement Где-то 20 страниц, достаточно интересная статья, можно ее найти в интернете. Donc on retrouve ici les problèmes classiques que sont, ça ressemble à un technopark, Вот это ça look comme un technopark, ça parle comme un technopark. классические те же самые проблемы, да, что все очень похоже, допустим, похоже на технопарк, дискурс у людей такой же, там, и так Mais c'est pas un далее. technopark. Евгений обиделся и ушел. Bon. On va appeler les choses telles qu'elles sont. Alors, maintenant on passe au cluster. Да, теперь вот если про кластер. Alors, juste pour mémoire, 5 définitions majeures que tout le monde doit connaître sur les clusters. 5 определений, это очень важный такой момент, обратите на это внимание. La première, c'est une division, 5, on va dire, qui est générale, mais j'ai choisi particulièrement celle-là. ну вот, можно по-разному говорить, но Филипп вот выбрал таким образом это сформулировать. Parce qu'on précise qu'ils sont côte à côte et ont atteint un niveau suffisant pour développer une spécialisation, et j'ajouterai un competitive advantage, un avantage compétitif. Tu parles de première définition. Première définition. Ну, вот вы сами можете посмотреть, да, чтобы вам в деталях это не переводить, но What about competition? да, вот очень важный момент — конкурентоспособность, да, то есть это ключевое слово на самом деле в кластерной политике вообще. Конкурентоспособность. Évidemment, l'intérêt, c'est de se comparer aux meilleurs. Конечно же, интерес Pas aux plus mauvais. это сравнивать себя с лучшими, а не с теми, кто хуже нас. Et là, on rencontre un phénomène Et здесь courant en есть- Russie есть que je такой- rencontre avec les entreprises russes, avec les clusters. Есть такой феномен в России очень, я бы сказала, я от себя добавлю, что неприятный. Il y a un manque d'ambition d'aller plus haut, beaucoup plus haut que là où on est. У русских очень мало амбиций идти дальше, ну как бы прыгать выше себя и идти куда-то дальше, чем они есть на самом деле. То есть себя, допустим, не российские предприятия, вот наша практика показывает, je peux dire un truc, что они себя сравнивают там максимум с соседними регионами, но никогда они не думают про международный рынок или про европейский рынок или еще про какой-то рынок. То есть они настолько местечковые, что у них не хватает вот этого потенциала себя как-то вытащить. Mais, une fois de plus, c'est un Non. point que l'on résout assez facilement
en ayant de l'accompagnement. В тот момент, когда мы начинаем с ними работать, их сопровождать, и с ними общаться, их продвигать. Par exemple, à Novosibirsk, je fais une intervention au mois de décembre Ну вот Филипп в декабре у них, он там бывает 2 раза в месяц. sur les соответственно. tendances technologiques majeures dans le domaine des IT. Он проводит там обучение по поводу технологических тенденций в области информационных технологий. Pour donner de Для l'information того, aux чтобы entreprises, просто им рассказать и показать, как дела обстоят в pour мире, qu'elles puissent чтобы они sortir de leur знали. isolement, en fait. Потому что они настолько привыкли аргументировать привычными вещами, и у них настолько вот этот привычный понятийный аппарат, что они не могут выйти за его. Et en faisant ce simple travail, Вот, и уже проведя эту простую работу, je fais le travail cœur d'un cluster. я провожу на самом деле очень важную такую работу, которая принадлежит кластеру, по сути. Le Первая networking. функция — это нетворкинг Et la communication и коммуникация. envers les adhérents, à tous les adhérents. Участникам. То есть у всех участников должна быть одновременно возможность доступа к информации определенной. Deuxième définition, cluster cooperation. Второй момент — это кластерная кооперация. Souvent, on me dit dans les clusters qui ne sont pas encore aujourd'hui, Часто мы говорим, вот особенно в России, про кластеры, которые еще не являются как таковыми кластерами. là je suis désolé, je vais prendre le cas d'Elenograd. Ну, я прошу прощения, возьму пример из Pour notre Зеленограда. collègue. On me dit, on va en France, on va signer un MOU Мы avec поедем во le Францию, cluster сейчас мы там подпишем соглашение о сотрудничестве, Микроэлектроник. допустим, с микроэлектроникой, ну вот En то, что France, в Зеленограде à Grenoble. происходит. Да, они едут в Гренобль, они очень счастливы, что они там чего-то подпишут, какую-то бумажку. Pourquoi faire? Zачем? Ah mais on signe un MOU, on va mettre plein de Потому choses. что вот Alors, мы подпишем, будет круто, все у нас. je suis désolé de le dire. D'un côté, on a Zelenograd, qui n'est même pas sur la carte de la microélectronique mondiale. Смотрите, есть Зеленоград, это такой маленький-маленький, даже его на карте микроэлектроники всемирной нет, да, в бизнесе, его никто не знает вообще, где это. À côté, vous avez le И plus gros рядом cluster есть mondial en microélectronique. самый крупный кластер в мире, который в Гренобле находится по микроэлектронике. Expliquez-moi ce qu'on peut faire. Объясните, пожалуйста, что мы можем между ними двумя Alors сделать. Ну, как qu'on бы, n'a pas les mêmes référentiels, on n'a pas la même organisation, etc. у нас нет вообще никаких общих знаменателей, нет общей организации, нет системы сравнения общей. Attention, ce que je veux dire, Ну, поймите меня правильно, что c'est pas que c'est stupide. это не глупо. Je veux dire que Я avant хочу d'aller сказать, signer un что MOU до avec того, un cluster как ехать и étranger, подписывать соглашение о сотрудничестве, vaut mieux avoir les idées bien claires, нужно понять свои идеи, хорошо как бы уложить у себя все в голове. savoir sur quoi travaillent les clusters étrangers Во-первых, понять, над чем работают там, вот этот иностранный партнер, этот et par класс. exemple apporter une compétence que n'a pas le И, cluster и, étranger. допустим, принести им какую-то такую компетенцию, которую у них нет. Donc, То есть провести минимальный en français, on dit on met la charrue avant les bœufs. Ну, то есть в Франции есть такая пословица, что мы ставим телегу впереди лошади. Это неправильно. Donc, beaucoup de clusters européens sont intéressés par les compétences russes et intéressés par Многие développer des relations aussi bien de recherche, de co-développement et de business développement. Очень многие европейские кластеры заинтересованы в России, очень хотят развивать и делать партнерские какие-то вещи в плане исследований, кооперации и чего еще. Business développement. И бизнес-развития. Mais le souci, c'est qu'aujourd'hui, on a un gap phénoménal Проблема, у нас очень entre большой разрыв ce qu'on appelle un cluster en Russie между тем, что мы называем в России кластером, и тем, что есть на международном уровне. Но кроме вот этого общего слова кластер, которое как бы, да, вводит в заблуждение всех. Comme vous ne le savez peut-être pas, je suis à moitié russe, puisque ma femme est russe. Ну вот, да, Филипп себя считает наполовину русским, поскольку жена, то есть я русская. Et moi, je suis parfaitement convaincu que dans un laps de temps très court, en focalisant nos efforts, Но я уверен, что в течение какого-то короткого времени, даже в течение там, меньше года, там, в течение следующего 14 on est capable d'amener des clusters pilotes comme les 4 sur lesquels on travaille. способны, допустим, взять вот эти 4 пилотных, например, да, которых мы сейчас сопровождаем, Dans ce type de relation, et c'est ce qu'on est en train de faire. подобного рода общения и вывести их на нормальный уровень. Donc cluster cooperation sur la partie des clusters pilotes, on envisage la coopération pas avant septembre 2014. Но мы думаем, что говорить, собственно, о какой-то кооперации такой с международными структурами мы будем где-то в сентябре 2014 года с тем, ну, для вот этих пилотных 4. Et pendant ce temps-là, on va travailler sur ce que je vais vous présenter après, А пока будем работать над тем, Pour о amener чем le я niveau сейчас вам расскажу. d'organisation des Для того, clusters au même чтобы niveau уровень que... организации в этих кластерах поднять до приемлемого и понимаемого во всем мире. Cluster Initiative, bah, ça c'est ce qu'a fait le ministère. Кластерные инициативы — это ровно то, что сделало министерство у вас. Les deux derniers points sont последних fondamentaux. Моменты очень важны и фундаментальны.
по порядку их важности. Le succès d'un cluster Успех. repose en majorité sur les épaules de ce qu'on appelle le cluster manager. Успех кластера по большому счету ложится на плечи кластерного менеджера, то есть директора, того человека, который будет отвечать за него головой. C'est quelqu'un qui doit То есть maîtriser au moins une langue étrangère, То есть это кто-то, кто как минимум говорит на одном иностранном connaître языке, au moins ну, aussi то есть bien на que les entreprises du английском, cluster les technologies sur lesquelles elles который travaillent, отлично должен знать не только предприятия, но и технологии, над которыми работают et doit avoir un excellent réseau mondial. кластеры, и иметь международную сеть контактов очень большую развитую. J'aime autant vous dire que c'est difficile de trouver un bon candidat actuellement. В России сложно найти таких людей, реально сложно. Donc là, Troitz qui est en То train de есть, recruter son допустим, cluster manager, je suis chargé justement. в Троицке они им сделали, банк, они сделали для Троицка профиль вот этого человека, и они сейчас ищут, они Je suis chargé de l'entretien avec les candidats. Pour... нанимают специального человека, и Филипп как раз будет проводить Donc собеседование. on va trouver une fois de Ну, plus, естественно, мы mais c'est найдем, pas facile. но это не так просто. Et la cluster organization, И кластерная c'est организация, donc la société, и это, собственно, l'entité юридическая структура. non commerciale В России это non-profit, будет НП, некоммерческое партнерство, qui reçoit des fonds publics которое может получать государственное финансирование affectés à l'équipe de management du cluster. на функционирование, то есть чтобы команда управления кластера могли эти деньги использовать дальше по Et назначению. là, on rencontre les premières difficultés. И здесь у нас начинаются первые Следующий проблемы. slide. Un rappel, bref rappel des clusters. Donc sur la partie gauche, vous avez quel est l'intérêt et quels sont les bénéfices pour les acteurs régionaux au niveau de l'administration et de la région. Donc, fostering innovation, fostering cooperation, fostering internationalisation. Favoriser l'innovation. Значит, смотрите, на региональном уровне есть три типа бенефита, которые они могут получить. Это Favoriser l'innovation. ну да, благоприятствовать инновациям, кооперации и международному развитию. Dans l'hypothèse où il y a une stratégie ou un système d'innovation régionale qui est défini. Dans l'hypothèse où il y a un système d'innovation régionale qui est déjà défini par la région. La stratégie régionale. Но при той гипотезе, что есть какая-то определенная региональная стратегия инновационная, что территория ее придерживается. Mais pour l'instant, on n'en a pas. Но Donc, c'est пока pas этого нет, пока этого нет, да, то есть. Fostering cooperation, c'est pareil. Если говорить про кооперацию, то же On n'en самое. a pas, donc c'est assez facile. Et fostering internationalisation, on commence en effet à avoir des régions qui se positionnent plus ou moins bien au niveau international. Что касается международного продвижения, есть территории, там, которые вы все знаете, которые более-менее как-то активны на международной арене. Comme par exemple la région d'Ulianov, qui est parfaitement identifiée au niveau Ульяновск, international. там Калуга, ну то есть вот какие-то Voilà. такие. Да. Pour la partie entreprise, quels sont les bénéfices pour les entreprises? Для предприятий, посмотрите картинку. Alors, accès aux dernières technologies, Во-первых, это доступ к последним технологиям и тенденциям, amélioration des connaissances, улучшение знаний, connaissances, non. Amélioration de l'accès au marché, вот улучшение неправильное слово, то есть у них появляется доступ к рынкам, доступ к чему там еще, давай. amélioration de l'accès au venture capital, amélioration de То l'accès есть, à la по productivité, сути, etc. кластер это такой проводник, который им заводит их в те места, которые им нужны. Если им нужны капиталы, он, собственно, ищет Comment? деньги, выводит на рынки и так далее. Comment on arrive à ces Каким образом это bénéfices? происходит? Parce qu'on a des services Потому qui sont proposés par что le cluster. есть определенные сервисы в кластерной Et c'est en структуре, cela на чем все que le держится. cluster a une partie de son organisation qui est commune avec un technoparc. И в этом плане у кластера, у технопарка схожая организационная структура, потому что те и те предоставляют сервисы, Je vous услуги. rappelle qu'un technoparc sans service offert aux entreprises n'est pas un technoparc. То есть, еще раз напоминаю, что технопарк, в котором нет сервисов для предприятий, это не технопарк. Un cluster sans service offert aux entreprises n'est pas un cluster. Кластер, условно, кластер Point. без сервисов для общих сервисов для предприятий, это не является кластерной структурой. Le cœur d'un cluster, c'est avant tout les personnes qui sont dedans, les individus physiques qui constituent le cluster. Центр, вообще суть сама кластера, есть люди. То есть люди, из которых он состоит, и предприятия, и в то же время управленческие. Un cluster est un réseau Сеть контактов, нетворк d'instituts, d'entreprises, между d'universités. университетами, институтами, c'est un réseau предприятиями,
и разными другими dans lequel игроками. les gens échangent des То есть informations. Люди, когда они обмениваются информацией, общаются между собой и так далее, создают Pas de réseau, продукты. pas de cluster. Если нет вот этой вот сети контактов и взаимодействия, то это не кластер. Donc c'est en cela qu'en Russie on a un avantage. Вот в этом плане в России есть определенное Парадоксально. преимущество, парадоксально. Les Russes sont très branchés télécommunications, smartphones, etc., Facebook et consorts. Ну, вы сами все знаете, что русские очень любят все, что связано с новыми технологиями, у всех есть смартфоны, все сидят в Фейсбуке и так далее. Et les réseaux sociaux sont un excellent moyen de социальные rompre la сети solitude. как раз очень хороший У него такой технологии инструмент по-другому. для технологического, для прерывания технологического одиночества. Понятно? Donc l'unité de travail au niveau d'un cluster, c'est le groupe, un groupe constitué de recherche de plusieurs entreprises, de ce que l'on veut, mais en tout cas au moins 2 personnes qui travaillent sur une thématique commune. Pardon? Vas-y, vas-y. Vas-y, vas-y. То есть, в принципе, с того момента, как начинается общение, то сразу возникает некоторая симметрия. Ici, vous avez la Cluster Management Organization, dans laquelle on retrouve Это организация управления кластера. Это вот такую картиночку мы придумали, когда мы работали в Алтайском крае. à droite les partenaires, И мы им нарисовали, как у них все должно происходить. У них не так все происходит, au но milieu on a donc l'organisation, смотрите, да, в qui est центре у donc une нас есть société non региональная commerciale, кластерная организация, сама по себе avec управление, un board, comme une société, avec un board, machin, etc. со своим президентом, директором, со всеми сервисами и Ici так on a un далее. Chief Executive Officer, Должен быть операционный директор là on обязательно. a des Thematic Project Managers Есть проектный менеджер qui обязательно, correspondent aux thématiques technologiques du cluster. который должен вести темы кластера Là on a les и services, проект, et сервисы. ici on a les résultats. И здесь 3 у нас résultats. результаты. 3 типа результатов у нас есть. Projet collaboratif, Проектные, бизнес, собственно, promotion. продвижение Formation. и обучение. Ce modèle est valable pour n'importe quel И cluster, для любого кластера, qu'il soit américain, européen, ce que vous тематики, voulez. где угодно в мире он может находиться, C'est un это modèle qui fonctionne et функциональная устойчивая система. donc là où on rencontre des problèmes en Russie aujourd'hui, c'est comment financer В России сейчас надо вот понять, проблема в том, каким образом финансируется вот эта вся cette история, partie centrale qui relève en fait de financement de niveau régional потому что это регион должен делать, et pas fédéral. а не на федеральном уровне. En Это revanche, le niveau fédéral, lui, va aider au financement des projets. Федеральные деньги можно направить на финансирование проектов, допустим. Donc là, on a un problème réellement То есть aujourd'hui en здесь вот Russie это вот sur ce point. реальная проблема, с чем мы сталкиваемся, что есть определенные сложности, Alors, quels sont les facteurs clés de succès? ключевые факторы успеха у нас. Dans la partie supérieure, vous avez la relation avec la région. В верхней части это взаимоотношения с территорией, с регионом. Dans cette partie-là, vous avez purement cluster. Центральная это, собственно, что касается кластера. Donc, l'entité légale qui va accueillir l'équipe de management, Юрлицо непосредственно, где будет кластерная дирекция L'organisation. работать. Организация, qui met en œuvre la stratégie collective du cluster которая реализует общую стратегию à кластера travers un travail consensuel, через работу ce qu'on est en train de faire à Troyes d'ailleurs. все, что связано с согласованием и так далее, чтобы все были участники кластера к этой работе Et la привлечены. mission И de cette organisation, elle est clairement marquée là, c'est permettre et gérer la promotion et une large approche de l'innovation pour les entreprises de type PME. Small, medium sized и enterprise. третье, это, собственно, вот эта вот миссия и есть. То есть сделать так, чтобы средний и малый бизнес выводить за пределы их местечкового сознания, вводить на международный уровень и так Du далее. niveau local au niveau international. Живые люди. Ok. Les principaux écueils, Основные проблемы donc absolument это как раз consensus, недостаток консенсусов, да, то есть людям сложно договориться, что им не хватает общей стратегии, общего видения, то есть они не понимают, каким образом они вообще могут работать вместе, особенно маленькие с большими и так далее, и слабая развитая сеть контактов. Alors, quand on explique ça, alors le séminaire sur cette Ну, c'est ça, когда Филипп делает, 4 heures. допустим, обучающие il y программы a 3 séminaires на de 4 heures chaque, 4 часа, ну, то есть avec workshop.
три семинара делает 4 он часа. по 4 часа и воркшопы еще. Je termine par un exemple. Ну, вот пример, это последняя такая Je vous incite à aller le voir. Donc, ça s'appelle Вы routedeslaser.com. можете зайти, это в Бордо есть такой кластер, на лазерах он специализируется. Alors, rapidement, Из чего он состоит? То есть это их, On ну, trouve просто это скриншот с trois сайта. piliers du cluster industrie, research. Трехсторонняя вот эта вот модель Education. такая европейская, ну во Франции везде это во всех плюсах конкурентоспособности есть, это да, промышленность, исследование и обучение, Ici, vous образование. avez les marchés Есть их qui sont рынки. adressés. Ouais, je sais pas comment on appelle ça en français. Donc, les marchés concernés par l'ensemble des entreprises du cluster. То есть есть рынки для всех предприятий, Et là, vous avez для l'expertise совокупности détenue par le cluster. предприятий, и это их экспертиза Ce кластера, qu'on appelle the value chain, где они la chaîne de valeur du cluster. цепочка, как это value chain, Value chain. как сказать? Цепочка, да. Bon, tout est résumé là, très Ну, simplement. собственно, вот здесь вот очень просто все представлено, Ici, каким vous avez les образом они entreprises. функционируют. Là, vous avez le network Их avec le niveau компании, européen et mondial. их нетворкинг, собственно, на европейском международном уровне. Là, vous avez une plateforme technologique très particulière. Их технологическая платформа. Un énorme laser, Ну, то есть их comme центр коллективного Los Angeles, пользования. Опять же, да, технологическая Livermore платформа National это центр Laboratory. коллективного пользования с огромным большим лазером. Ce laser-là, en fait, c'est celui qui permet de reconstituer une fusion nucléaire pour éviter Je ne peux pas dire ça. Ok. Куда имеют доступ средние и малые предприятия, потому что, конечно, у них не было бы денег просто купить такой Là, vous avez une plateforme technologique qui est mise à disposition des entreprises. Et en dessous, c'est quoi? C'est un laser, un énorme laser. Ça, c'est une plateforme Да, technologique. технологическая платформа, а внизу вот это как раз про лазер вот этот большой. Et ici, bah, vous avez un technopark avec un incubateur. с инкубатором внутри. Donc, les entreprises sont accueillies, start-up arrivent, Соответственно, sont membres du cluster. когда стартапы приходят в кластер, они становятся членами, Elles sont accueillies dans l'incubateur, они платят эти самые взносы, но это я уже тебе говорю. elles bénéficient de la plateforme Соответственно, их technologique, садят в инкубатор, они имеют доступ к технологической платформе, к центру коллективного пользования, elles bénéficient des services du cluster. сервисы, у них есть доступ к сервисам, все, что связано с исследованием, продвижением, есть инвестиционный фонд и так далее, они растут, Elles passent dans l'étape du technopark, переходят в технопарк затем, et quand elles ont atteint une taille suffisante, и когда у них уже sont dans leur propre unité. большой, когда они вырастают, они уже уходят из технопарка и La организуют société qui fait ce femto laser ici центр. a suivi tout le cursus. C'est une success story complète. C'est-à-dire qu'il y a 10 ans, c'était une start-up. Et aujourd'hui, c'est 250 personnes et un positionnement mondial sur les femto lasers. Вот то, что он показывает, это Femto laser. короче, какой-то лазер, я не понимаю, как сказать. Femto Да, laser. в общем, компания, которая пришла 10 лет назад к ним как стартап, сейчас у них 250 человек, и, собственно, они одни из мировых лидеров. Ну, вот. Et elle est passée par toutes les étapes. И вот весь этот цикл они прошли. Ce cluster qui est assez exceptionnel dans son organisation quand même, То есть в своей организации они достаточно исключительно permet d'illustrer en fait la relation устроены и entre un cluster et un technopark. Donc, c'est vraiment une продемонстрировать, vraie stratégie. каким образом возникает вот эта вот синергия между кластером и в том числе технопарком внутри него, поскольку тема была, да, сегодняшний проект, вот как бы пример, Вот так. вот и все. В Зеленограде такая же история. Тоже лазер, профессор Карпишка, Il y a с un которым я problème, учился вместе. c'est que ça se passe à Bordeaux et ça manque le vin. C'est le vin qui manque. Ну, это-то в Бордо, у них есть вино, у вас вина нет. Вот. С вином лучше, чем без вина, да? Да, конечно, да. Вопросы? Докладчик? Да, простите, что... У нас есть пельмени. В Бордо нет пельменей. Вопросы и АВРД? Да. Вы сказали, что основа кластера – это Vous avez dit que la base de cluster, c'est les compétitifs. Tu as dit que la base d'un cluster, c'est les avantages concurrentiels, donc les compétitifs. Oui. За счет чего достигаются
эти конкурентные преимущества? За Comment- счет каких механизмов? Quels sont les mécanismes qui permettent d'obtenir ces avantages concurrentiels? Или, можно сказать, comment les- источники. C'est quoi les sources de Alors- ces avantages concurrentiels? Alors, d'abord, soit les avantages concurrentiels sont endogènes et sont préexistants à la région, Либо они уже существуют на территории, они эндогенные, и уже можно их вычленить из, что они уже есть. Географически, да? Там выше, ниже, в воде, на горе, понятно. sur le territoire. Нет, он имеет в виду, что есть определенные компетенции уже Исторически сформированные. сложился. Да, исторически Куча там сложные. работяг. Ça fait partie de ce qu'on appelle les competitive assets, c'est-à-dire d'une région. C'est-à-dire, c'est déjà là. Par exemple, un institut de Ну, recherche, например, какой-нибудь НИИ или еще что-то. Понятно, научно-исследовательский центр, понятно, То есть исторический. что-то уже есть на территории. Voilà. Да. dans le cas où il n'y a pas d'avantage compétitif, ça arrive, dans Но les если, monocités par но exemple. если нет, допустим, в моногородах, да, бывает такое, что нет никаких Alors à ce moment-là, le конкурентных technopark a un rôle important à jouer. В соответствии здесь тогда получается, что у технопарка будет важная роль, которую он будет Très выполнять, souvent- потому что очень часто, Très souvent, on va faire ce qu'on appelle un transfert de technologie. очень часто будет происходить трансфер технологий, о чем И мы он va раньше говорили, и мы будем investisseurs potentiels sur le привлечем технопарк. потенциальных инвесторов как раз на территорию Puisque le cluster технопарка, n'existe pas. потому что кластера пока еще нет. Спасибо, я просто хотел Или более убедиться в своей правоте. se rassurer s'il a bien compris. Что является принадлежностью к технопарку, какие элементы вот этой инновационной системы, и что является четким разделением стикуса? Ну, тут, например, технопарк, там бизнес-инкубатор внутри, да? Что там еще в технопарке, да? И что в кластере? Вот какие Éléments, да? Éléments. основные, да, Quels sont les éléments principaux qui doivent appartenir à un technoparc pour le définir d'une façon exhaustive et quels sont les éléments d'un cluster Alors, pour les bien dissocier puis alors, bien décrire. en termes de service, c'est commun. Donc c'est pas un élément spécifique. Но смотрите, если La говорить, particularité d'un technopark, если говорить про сервисы, это то же самое, они будут примерно одинаковыми там и там. c'est qu'il est géographiquement bordé, puisque c'est un ensemble mobilier, immobilier. У технопарка есть определенное географическое положение, соответственно, здание и так далее, за рамки которого он не выходит. Le cluster, c'est ça qui est difficile quand les Russes viennent visiter les clusters Вот русским au очень niveau сложно européen. понять в comprennent этом плане. То есть, когда они приезжают, допустим, смотреть куда-то в Европу, посещать какие-то там кластеры и так далее, они не понимают вообще, Где где кластер? это, да, Да, где, что это такое. Technopark, ah, здесь, Технопарк, ну, Qui est cluster. Ou alors on a 15 personnes qui travaillent au service du cluster, потому что et c'est ça. у кластеров получается какая система, что у них может работать, там, допустим, от 3, ну, не знаю, там, до 15 человек в самой вот этой вот кластерной структуре, но предприятия-то разбросаны по всему, Pour vous donner по une всей idée, территории. И там Dans un даже cluster, дальше. le nombre moyen de personnes qui travaillent, donc payées par la structure de gestion du cluster, d'organisation du cluster, le nombre moyen de personnes qui y travaillent, c'est 10. Ну вот в среднем, да, то, что я сказала, Филипп подтверждает, 10 человек в среднем работает в кластерной самой вот этой вот структуре. управляющая компания. Да. Le Да. budget- Это не называется управляющей компанией. У них чаще всего, даже у них чаще всего форма ассоциации, то есть у них есть президент, который является каким-то крутым там, да, допустим, это может быть там, ну не знаю, в авиационном кластере там, нет, ну в Тулузе, но я даю пример, говорили про Аэробус, да, это президент Аэробуса, соответственно, он там президент, но при этом есть операционный директор Aerospace Valley, которая в Тулузе, да, и там такая очень крутая тетка работает, ну вот, и у нее есть своя команда, то есть у нее есть маркетинг-менеджер, пиар-менеджер, там, ассистент, там, и т.д. и т.п., и вот их там сколько-то человек, проектный менеджер и так далее, да, то есть у них есть определенное количество человек, которые получают зарплату и которые являются сотрудниками вот этой вот ассоциации, которая называется Aerospace Valley, например, да? 50% du budget de fonctionnement de cette structure 50% бюджета функционирования этой est структуры dédié aux gens qui travaillent directement sur l'accompagnement des projets innovants. направлена на тех людей, экспертов и так далее, которые Project manager, CEO, et tout ça. сопровождают участников кластера, в частности, там проектный менеджер. 20% est dédié 20%. à 25% pardon, est dédié à la promotion
Tu parles de budget de fonctionnement. Pardon? Tu parles de budget de fonctionnement. Je parle du budget de fonctionnement. On Да. va dire 50%. Да, donc maintenant, on est à бюджет функционирования кластера, то есть Филипп может вам дать точные цифры, потом сколько это в среднем, да, но 50% идет на зарплаты, соответственно, 25% на продвижение, всякие там выставки. Et les autres прочие 25% à la formation. И остальные 25% на Pourquoi la обучение. formation? На обучение, повышение квалификации и так далее. Почему? Parce que quand on travaille sur des technologies innovantes, Потому что когда мы работаем над инновационными какими-то технологиями, le temps que l'université ou les écoles d'ingénieurs se mettent à niveau, время, пока в университетах или в инженерных школах это появится, это пройдет еще несколько on n'a лет. pas les bonnes personnes. Donc on forme les bonnes personnes en faisant intervenir des experts comme moi sur des Соответственно, technologies. мы приводим, ну то есть они приводят экспертов разных, там таких как Филипп, ну неважно, разных людей, крутых Pour чуваков, amener plus de которые, compétences. которые каждый в своей узкой теме дают там, курсы, занятия, семинары проводят и так далее. Le temps moyen au niveau universitaire pour changer un contenu pédagogique et former des gens dans les nouvelles technologies, le temps moyen pour changer le contenu pédagogique, c'est 5 ans. То, что в университетах это Минимум, 5 лет нужно, да, в среднем, ну там даже минимум для того, чтобы появился новый какой-то факультет или новое направление. Donc on est obligé d'avoir dans le cluster Соответственно, в кластере нам необходимо Система иметь каких-то вот эту вот операционную такую вот, не знаю, точку быстрого реагирования в плане образования. То есть как только что-то появилось, сразу вызвали нужного Par exemple, эксперта, людей научили, они стали работать. je travaille avec Elecard à Tomsk, Elecard qui est une société russe mondialement connue, Филипп, допустим, Лекард. работает как? Elecard. Есть компания в Томске, которая называется Лекард, которая в мире очень известная. Et parce qu'on lui envoie des spécialistes pour former ces ingénieurs sur les toutes dernières technologies en compression d'images vidéo, par exemple. Потому что у них, допустим, есть тема, такая как сжатие, компрессия видеоконтента. Им нужно иметь последние технологии в этой конкретно в этой отрасли. Вот. И поэтому к ним приезжают люди и проводят мастер-классы и так далее на эту конкретную тему. Donc on voit que le cluster, c'est un outil, Поэтому это реально это инструмент. ce qu'on appelle aujourd'hui le reduce time to market, c'est-à-dire réduire entre le moment où on инструмент для a уменьшения l'idée времени между идеей и выводом продукта на рынок. Ну и, собственно, это бизнес, да, то есть это быстрое зарабатывание денег. c'est un outil extrêmement efficace. Быстро. Это очень эффективно. On a Бюджет за счет чего формируется? Alors, Le le budget moyen 1 million d'euros et бюджет de fonctionnement. Le budget de fonctionnement, il est formé comment? le budget de fonctionnement moyen 1 million d'euros. De ce que ça vient. Entre 1 et 2, alors, le budget moyen est à 1,8 million, le budget minimum est à 1 million d'euros, le budget maximum est à peu près à 3 millions d'euros. Oui. Et de ce que ça vient. 50% en fonctionnement en fonds publics, 50% proviennent des recettes des services vendus aux entreprises. Значит, смотрите, минимальный бюджет. Я думаю, что есть меньше, но Филипп говорит, что минимальный это 1 миллион евро и до 3 миллионов евро. Максимальный, да, бюджет функционирования, который вот распределяется, как я вам сказала, соответственно, он 50 на 50. 50% это госфинансирование из разных источников, и на 50% это бенефит от проданных сервисов. Et le problème qu'on a actuellement, Взносы есть там? Ну, есть взносы, но они... oui, les entreprises payent, mais, Они есть, но сейчас... mais par exemple, on veut faire une étude de positionnement stratégique, marketing stratégique, positionnement technologique d'une PME. L'étude faite par un cabinet de conseil, c'est 35 000 euros. Quand le cluster fait la même étude, Когда кластер il делает... va la facturer à l'entreprise 5 000 euros. À payer ses consultants, payer les déplacements, payer les beaux bâtiments dans lesquels elle est, et avoir une grosse marge sur l'affaire, alors que le cluster, il fait ça au prix du salaire de la personne qu'elle paye, qu'il fait pour plusieurs entreprises. Если, допустим, заказывать какое-то исследование у внешних консультантов, нет, если заказывать у внешних консультантов, консалтинговых компаний и прочее, это будет стоить где-то, ну, там, допустим, 35 тысяч евро. Если эту же работу делает кластер, он делает там за 5, потому что у него нет никаких дополнительных расходов, затрат, там, кучу консультантов и прочее, прочее. То есть они фактически могут это делать, ну, что-то они делают сами, да, что-то там отдают на аутсорс, но то, что они делают сами, они продают по себестоимости фактически не накручивают. Un autre exemple, enfin le même. Что такое большое количество таких профессиональных сотрудников в кластере, раз они делают исследования. Comment elle peut faire ses études Je vais le faire. et non, comment? Alors, je vais expliquer. Alors, dans le budget de fonctionnement du cluster,
on a ce qu'on appelle un budget qui est dédié à ce qu'on appelle la business intelligence. В бюджете функционирования кластера есть такая статья, как Business Intelligence, ну, то есть конкурентная разведка и же с ними. Un spécialiste de business intelligence, on en a plein en Europe, on en a pas en Russie, mais on en a plein en Europe. В Европе полно таких специалистов, в России фактически нет, но в Son Европе salaire, c'est 3500 его euros. зарплата, ну там, а-ля 3500 евро в месяц. Le même qui coûte 3500 euros dans le cluster coûte aussi 3500 euros dans la société de consulting qui vend ses services aux entreprises. В консалтинговых компаниях те же самые зарплаты, чтобы вы понимали, но... Sauf que lui, on va le facturer son salaire, plus le building, plus le coût de son chef, plus le coût de ses déplacements, plus la grosse marge de la société de Ну, то consulting. есть, да, и в большой компании, соответственно, получается консультант стоит 3,5, но за бренд, за, там, не знаю, какой-то Эрнст и Янг, вы отдадите 30 спокойно, потому Dans le что, cluster, потому что такие цены. il est payé pour ce travail. Вот. А в кластере есть, особенно в больших технологических, у них есть свои специалисты, которые вот специализированы в таких вещах. Ну, в смысле, есть там специалисты по бизнес-интеллигенс всегда. Да. Мы просто этим тоже занимались в свое время. Et c'est pareil pour tous les autres services, que ce soit marketing, tout pareil. Да. А еще Все, что связано с маркетингом и так далее. Бизнес-интеллигенс — это не бизнес-интеллект, это именно... Нет, ну, на русский язык переводится как бизнес-разведка, как конкурентная разведка, как промышленный шпионаж, как, ну, все что угодно. Да, то есть это вот... Corporate intelligence. Or corporate intelligence. Да, это вот оно, да. Можно еще вопрос? В данном контексте. Вот вы сделали хороший проект, действительно хороший проект в Алтае. Создали там фармацевтический кластер. У меня вопрос. Sur Altaï Biologist. Внедрили ли вы туда те принципы, в том числе финансирования и оплаты управляющей команды этого кластера? Est-ce qu'on a mis au point les principes qu'on a déclarés ici dans leur budget de fonctionnement et notamment des sources de leur Alors, financement, etc. on a mis au point absolument tout ce qui est là, y compris le budget. Ну, смотри, то есть, когда мы им делали исследование, мы это все прописали, то есть мы им сделали работу про то, как в идеале это должно быть, мы им разработали модель. Как они ее применили, это другой вопрос. Sauf que on va être très franc pour être honnête. Вы уже практику знаете или нет? Ну и вот вы разработали некую идеальную модель. Да. Вы не смотрели на свои детище, как это работает? Est-ce qu'on a regardé comment ça fonctionnait, c'est-à-dire que est-ce qu'on a continué de surveiller comment elles ont évolué, etc. On a proposé de le faire, mais ils n'ont pas voulu. Ну, мы предложили, то есть как, это была не наша роль. То есть мы за ними так как бы наблюдаем, но отстраненно. Мне не очень, честно говоря, нравится результат, потому что, ну, то есть я сейчас от себя скажу, чтобы вы тоже понимали, потому что мы говорили про биофармацевтику, про биотехнологии мы говорили, а они говорят про травки. Да. Понятно, да? Вот все, вы их логотип видели, я его категорически против. Слово «Алтайбио» я придумала. Вот, соответственно, я, вот. И мы говорили про то, что про биотехнологии, про реальные какие-то вещи нормальные, да, про субстанции и так далее. Да, у них вот алтайвитамины, привет, ну то есть... Non mais je vais répondre это другая le problème du cluster Abyss, c'est qu'il était je veux dire, s'il était précurseur. То есть у них некоторая была проблема в чем, что они были одни из первых, и они были, ну, как бы, у них не было, например, для подражания. D'abord, c'était commandé par la ville, par Novograd, pas par la région. Да, во-первых, ну, то есть у них еще, вот опять же, может, кому-то интересно, да, у них был и есть ряд внутренних проблем, да, потому что у них заказ был от Наукограда, соответственно, это было сделано на деньги Наукограда, а не региона. У них внутренний конфликт между собой перманентно, между Бийском и Алтайским краем. Они создали две, вот я вам сейчас скажу, кто не знает, да, они создали две идентичные конкурентные структуры. Одна в Барнауле, а вторая в Бийске. Отлично. Ну, то есть, как бы... С одинаковым названием, конечно. Ну, то есть... Еще барнаултайский. Ну, как бы вот, я не хочу к этому никак относиться, потому что, я родилась в Бийске, то есть, я их там всех знаю вообще, там, с пеленок. Ну, то есть... Administration Regional Research, who was the guy Я об этом не
the study for the narcographs, and he said, Philip, could you please resend Ну, я не me хочу, потому the что... file describing the cluster because we have our initiative now at the Berlin level. And I said, I'm sorry, I forgot Я this не хочу file. критиковать, я не хочу как бы... Всякий конфликт интересов, и это нормальная ситуация, и в кластерах, в общем-то, наши кластероводы тут же разбиваются на клубы и, да, и начинают выяснять, кто из кластероводов круче. Это вот мы часто наблюдали. Да, вопрос, да. Филипп. У меня вот такой вот вопрос. Правильно ли я понимаю, что вот если взять бюджет вашей программы «Пульсар конкурентоспособности», а этот бюджет, наверное, один из самых больших в Европе, там, по-моему, 3 миллиарда на 6 лет евро, то часть из этого бюджета идет на поддержку вот этих кластерных организаций и, соответственно, на те сервисы, которые они дают кластеру, а часть на поддержку проектов конкретных. И правильно я понимаю, в этом Можно я переведу? 3 миллиарда. Да. Откуда, чего еще раз? А вторая часть на поддержку проектов совместных. Нет, вот сначала ты что-то говорил, 3 миллиарда ничего. 3 миллиарда евро – это бюджет французской программы на 6 лет, плюс конкурентоспособность, о которой видим в окей, да, ну конечно. Ну сейчас скажет, да, там не совсем так. Est-ce qu'il a bien compris que le budget de développement des pôles de compétitivité, les 3 milliards d'euros pour les 6 ans qui sont affectés aux pôles de compétitivité en France, est-ce qu'il a bien compris qu'ils sont divisés, une partie va aux services, etc., et l'autre partie va sur les projets? Non. Нет. Alors, la nouvelle politique française, d'abord, s'applique sur, non plus sur le cluster, du moins beaucoup moins sur le cluster, et plus sur ce qu'on appelle les plateformes technologiques. Premièrement. Alors, la nouvelle politique, новая политика. Ну, то есть, чтобы вы понимали, у них же там вот этот лейбл дается на 3 года, ну, как бы там, да? Вот, соответственно, сейчас у них что происходит, что... Et plus focalisé, pour faire simple, et plus focalisé sur le développement et la fabrication que sur la recherche et le développement. У них сейчас вот эта вот программа больше направлена поддержки пульсовой конкурентоспособности на производство, на разработку производства, нежели чем на исследование разработки, как это было раньше. Je m'explique. Сейчас объяснит. Précédemment, la politique publique visait à soutenir les projets innovants dans le domaine de la recherche et du développement. C'est-à-dire, on les amène jusqu'à un TRL6. TRL6. Раньше у них было направлено больше на НИОКР, то есть они финансирование исследования разработки и вывода на вот эту вот 6-ю стадию. L'objectif des clusters, c'était Цель кластеров d'avoir des projets qui aboutissaient à ce qu'on appelle un démonstrateur ou un prototype. была в первую очередь на создание прототипов, ну то есть на доведение идеи до этапа прототипа. Ça, ce sont les fonds publics du niveau national. Это национальные, ну точнее федеральные деньги государственные. Le fonctionnement de la cluster organization, c'est régional. А весь бюджет, который идет на финансирование как раз кластерной организации, это региональные деньги. Ça a toujours été. И всегда так было. L'État ne prend en charge que Государство может les финансировать projets только physiques. проекты, ну то есть как бы это целевое финансирование. Alors évidemment, dans un projet, il y a une équipe projet, donc on va prendre la valeur de l'équipe projet, ce qu'on appelle le timer. Ну естественно, допустим, когда мы финансируем, ну, для Франции, когда они финансируют проекты, то они финансируют не инфраструктуру, они финансируют реальные, ну вот в России финансируют инфраструктуру, очень любят, да, а во Франции они в частности финансируют сами там исследования, разработки, зарплаты исследователям, там ученым и прочее. La nouvelle В том politique, числе. И вот в новой политике, elle vise à ce que certains pôles, comme celui-là, чтобы определенные полюса конкурентоспособности, вот эти кластеры, et leur propre plateforme technologique, имели свои собственные технологические платформы, центры коллективного пользования, avec des technologies de fabrication, с производственными технологиями, наиболее современными и так далее. et l'objectif c'est de réduire une fois de plus le time to market. Ну и опять же цель зарабатывать как можно быстрее деньги, то есть чтобы продукт как можно быстрее появился на рынке. I want to add something, maybe in English, Да. clear. What are criteria of these projects
to be financed by the federal government. I mean, should be collaborated. Alors, it's a really interesting question, but the time to answer, it's about 1 day. So I think it's a little bit Это очень интересно. late for it. This is a Because there is bottom up. yes, always bottom up. So, but for the public funding, in fact, there is a missing part in Russia. The missing part is the key technology studies. That means where are Russia is the best in these or these technologies. Nobody knows about that. The guys in aerospace industry say, we are the best of the world. No, you're not the best. Believe me, I know well, you're not the best. Other one on biotech, we are the best of the world. No, guy, I'm sorry, but no best. So that means we don't know. So that means when the state, the Russian state, the federal state receive the request from the industrial, he has no reference to make its choice. So if there is a good lobby, the lobby earn a lot of money, but the result is that Russia don't improve its level, in fact. So in France and in Europe, there is a key technology studies at the top level of all the states, and the state said that we can invest in photonic, we can invest in laser, we can invest in carbon industry and so on, because we know perfectly our competitive advantage. And as there is less and less money, public money, we have to use this money much more better than in the past. So that means we can invest only where we are sure that the return on invest is the better, and not in terms of money for the state, in terms of employees and in terms of knowledge, to grow up the knowledge. Because if we compare the European region with China about industrial manufacturing, this is finished for European side. This is finished. If we compare with Russia, we have no competitive advantage, except in the high technologies, like microelectronics, for example. China are absolutely unable to do what we are doing now. So we have to choose the technical sectors which are the most interesting for innovation, and not to give money to everybody that knock at the door. May I have some money? Yes, you can. You can. No, finished. And in Russia, we haven't this study. It's strongly connected with the foresight studies. Yes? Of course. Technology foresight. Technology foresight, competitive advantage at national level. No, but we have some foresights. Probably. But we haven't mechanism of development. Yeah, connecting the foresight result with the cluster set. This is a missing. Exactly. This is I agree. management problem. Yes, this is a missing part. In fact, not about the foresight, but about how we can connect the foresight result with the strategic direction for the cluster. And can we talk about, for example, regional foresight? Not nationality, but regional foresight. For example, government of Altai can make regional foresight for some technologies, yes, and make any projects, some projects. Exactly. I explained to the cluster member and the cluster management organization. You just need two tools: a SWOT matrix and a cluster mapping. This is the only two tools you need. The SWOT, because the SWOT gives you advantages, opportunities, and so on. That means how you're located, if you have to compare with competitors abroad or in the rest of the Russia, for example. And the cluster matrix, the cluster mapping is where are my companies located compared to the value chain. Are they at the right place or not a good place, and so on. And at least you can find where you're the best over the world, in fact. There are classical Porter's model. What is our position in chain of value?
I don't like very much Michael Porter because he changed or at least 2 or 3 times inside here about the cluster. Now he's really close to the European Union side. That means he understands well that we have a connection between the territory, so the regional administration, the company, and this is a synergy in fact. But 10 years ago, you read the paper of Porter's and he said, no, cluster is open system with everybody does everybody and this is to earn money, if so. No. I think so, because Porter's model is corporative model, Yeah. not regional model. Absolutely. And then it changed. Thank you very much for a very interesting discussion. You're welcome. Have you any questions? No. Thank you. Thank you very much for very welcome. If you want, то есть, если вы хотите, мы можем сделать там небольшую рефлексию, сказать, как вы сегодня духовно обогатились, что интересного взяли, может быть, есть какие-нибудь суждения, заключения? Ну, есть немножко, конечно. Да. Сделайте фидбэк, особенно те, кто отмотался небольшой. Скажите нашим докладчикам, как они вас возбудили на великие мысли. Ну, я могу сказать, что у меня была достаточно целевая сегодня посещение. Мне нужно было познакомиться с экспертным сообществом, которое занимается вопросом кластера, для того, чтобы иметь возможность привлечь в качестве консультантов для региональных руководителей здравоохранения, которые пытаются разрабатывать проекты кластерные. Вот, я сегодня получила больше, чем планировала. Потому что немного, во-первых, погрузила саму тематику, связанную с кластерной политикой. Получила, во-первых, очень конкретный медицинский пример, да, то есть работы, на который можно будет делать ссылку для региональных и ну, как бы некое ощущение, насколько в России сейчас находится развитие кластеров. Il voulait comprendre en fait comment ça marche en Russie. Donc, всем докладчикам огромное спасибо. Elle remercie tout le monde parce qu'elle a compris. Alors, j'ai un point à préciser. Ce qu'on appelle l'ENA en France, donc l'école nationale d'administration, des fonctionnaires. Во Франции есть такое высшее учебное заведение, которое называется ЭНА, но вы должны знать, Национальная академия госслужбы. Et l'école des formations des fonctionnaires territoriaux, des fonctionnaires régionaux. И академия для вот региональных управленцев. Ont intégré des cours sur les systèmes d'innovation régionaux. Интегрировали курсы как раз по инновациям в территориях. Et sur la compétitivité des entreprises. И по повышению конкурентоспособности предприятий. Depuis déjà 15 ans. 15 лет назад. Parce que le rôle de ces deux écoles, как раз роль вот этих вот двух вузов, как ваш, тоже фундаментально, очень важна. Les modèles de développement régionaux sont nouveaux, donc il faut impérativement que les jeunes fonctionnaires qui sortent soient formés aux dernières tendances. Важны в том плане, что люди, которые от вас выходят, и чиновники и так далее, чтобы они понимали, что вообще в мире происходит. Как они должны действовать. Alors, si vous le souhaitez, à l'ambassade de France, il y a un partenariat entre la Russie посольстве Франции, с которым мы тесно сотрудничаем, естественно, у них есть партнерская программа между Россией и Францией, вот как раз для повышения квалификации, у них есть стажировки там и так далее. Если вы хотите, мы можем вас познакомить, и, может быть, вы каким-то образом с ними можете там задружить. Вот. Поменяйтесь контактами. Хорошо? Да. Ну что, я думаю, надо уже тогда закругляться, да? Да, спасибо. Хозяева. Спасибо большое. Я еще скажу небольшой лавердейс, рефлексируя вот разные семинары, поскольку я на всех был. Все-таки у нас сегодня такое камерное получилось занятие, но я считаю, мы взяли не количеством, а качеством. По крайней мере, большое спасибо всем присутствующим за атмосферу. То есть было и приятное общение, и острые дискуссии, и вопросы. Ну и что мне нравится в кластерах и в семинарах общее, это то, что я называю непредсказуемо положительный результат. Вот когда ты не знаешь, что получится, но тем не менее получается что-то хорошее. Да. Нанесли друг другу пользу. Так что давайте поаплодируем друг другу.
Спасибо. Да, 26 декабря всех ждем на Новый год с подарками.